Ducati и Supreme создают ультралимитированную версию мотоцикла Ducati Street Fighter B4 Supreme. Это эксклюзивный проект, в котором участвует известный дизайнер мотошлемов и графики для гонок Альдо Друлли. Байк получил уникальную раскраску с ярко-бело-красными элементами и логотипом Supreme. Передние тормозные суппорта Brembo Stylema окрашены специально для этой версии с фирменным логотипом. На приборной панели есть специальная анимация, которая появляется при запуске. А также вместе с байком вышла коллекция одежды и мотоэкипировки у Supreme, лицом которой стал рэпер Central C. Коллаборация представляет собой необычное сочетание уличной эстетики Supreme с мощностью и производительностью от Ducati. А как вам данная коллаборация? Пиши в комментариях.